Итак, ребята, всем привет, с вами Даша, и сегодня будет влог. Сейчас 7 вечера, и завтра рано утром в 7 я просыпаюсь и собираюсь в Питер. Я еду с Сапсанием, и будет влог, поэтому поехали. Я позавтракала и иду брать еду в портфеле. Вот. Теперь со мной Яна. Да. И мы сейчас с вами перечку делаем. Тут имеет какая-то книжка? На нас 51 минут, поэтому это немножко. О, Господи. Да, сейчас дорогу блогером. Не буду смотреть через идеальный телефон. Банки. Следующая станция. Через кого мы идем? Через таджиков? Так, мы едем. И делаем так. Он делает, что мы вкусно не встретим. Ребята, мы сейчас в Сапсане. И, короче, сейчас будем ехать. Да. Мы едем уже минут 30. Слишком светло. Сейчас мы играем с нами, со своей мамой, которые добавили печеньку, и Олю, и антисептик. Кстати, у нас тут все серьезно, поэтому я продезинфицировала, поверь. Да. И слайм я тоже продезинфицировала. Я у него добавила антисептик. Вот. Вещи. Мы едем сейчас. Такой у нас вид за окном. Там мы едем. Я, правда, почему-то еду задом, но... Вот все. Вот вы можете смотреть на окно. На окно. Вот. Какой слайм классный. Он серого цвета после того, как мы его добавили Олю. Вот. Он стал серого цвета после того, как мы его добавили Олю. Вот. Ну пока что на этом нет больше новостей. Приехали к какой-то станции, и мы сейчас тут толкаемся, трясемся все как пьяные вокруг. Вот я вот тут растягивалась. Достаточно долго. Мы прыгали сейчас, ходили на руках, прыгали. Вот я, в частности, ходила на руках. Вот в салон, вот тут, в Сапсане. Вот. И сейчас мы там, вот где переход, типа между вагонов, мы прыгали там вообще. Итак, ребят, мы сейчас уже практически приехали, и вот мы уже практически в Питере. Просто посмотри. А, нет, мы уже в Питере. О, кладбище, прекрасно. Мы уже в Питере, вот, наверное. Да, ну, вроде бы да. Вот, в Питере сейчас, и я очень жду, когда мы уже заселимся. Надо будет тренировка, мы пообедаем, потом уже тренировка, а потом пойдем на мюзикл. Вот, поэтому ждите там тоже влога. Сегодня день влога прям. Да, мы идем на оперу.
такой у нас номер. Туалет. Забудьте. Идем дальше. Тупочка, мытечка. Тут у нас две кровати. Две кровати. Мы их сдвинули. Тут кровать суммы бабушки. Там полочка моя. Тут Соня. Знаешь, у нас тут есть очень классно. Все, потому что вот тут, ой, господи, 7 даже есть. Вообще классно. Давно не было новостей, я короче, мы сейчас поедем. А ты снимаешь? Да, в какой-то театр. Нет. Или какой-то мюзикл. Ромео и Джульетта. Да, на Ромео и Джульетта? Да. Вот. Даша хотела показать, как она делает лошадь. Надо лошадь. Я такая сижу. Даша такая... Такая... Попробуйте это вместе. Давай. Раз, два, три. Я думала так. Раз, два, три. Раз, два, три. Блин, я сейчас лошадь сделала. Раз, два, три. Опять не так. Раз, два, три. Давай еще раз. Раз, два, три. Это есть капюшон, потому что открыли окно, и мне холодно. И сейчас антракт. Пойдемте погуляем. И мы сейчас смеялись очень. Нет, я не хочу. Ребят, сейчас мы пришли с ужина. Мы будем... Кстати, даже ты не будешь есть мушкат, потому что она сарай. Ну, все равно, я не хотела ее есть. Сейчас мы пришли с ужином. И будем ложиться спать. Ладно, а с вами была Даша. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.